Жуковский котел отопительный. 23-й, год выпуска 97-й. Значит, что мы сейчас снимем, вернее даже послушаем. Переписывался я буквально вот все эти дни с человечком. У него такой же котел стоит, вот, и он говорит, что у него какие-то там посторонние шумы иногда появляются. Вот, и говорит, можно как-то записать, послушать, как вообще работает котел. Я, честно говоря, не знаю, насколько камера передаст звуки рабочего котла. Но вот я, допустим, сейчас слышу какое-то такое легкое похрюкивание. То есть шум горелки газа и шум какой-то нестабильности горения. Давайте добавим немножечко еще. Так, здесь что у нас? Если заслоночку закрыть, шум как был, так и есть, ничего не происходит. Попробуем добавить. Вернее, давайте сначала убавим. То есть вот сейчас такого похрюкивания нет уже. Добавляем газ. Вот появилось похрюкивание. Практически на всю сейчас. Да, кран открыт на всю. То есть видно, что даже язычки вырываются пламени. То есть вот это вот какое-то пощелканье, покрюкивание котла, оно где-то на четверть крана. Вот оно появилось. Да, вот сейчас. То есть кран, да, вот в таком положении стоит. Наверное, четверть. Может, чуть побольше, но не половина. Или практически половина. Да, наверное, половина. Вот при этом положении слышно такие небольшие шумы котла. При добавлении все пропадает. И если, допустим, открывать и приоткрывать заслонку, то, собственно, звук не меняется. Все, спасибо.